Здравствуйте, мои дорогие. Вот первые мои семена, которые я купила в конце декабря. Это лобелия, император Вильям. Вот такие же синие наподобие я покупала, но с белыми точками в центре цветка. Очень нарядно смотрелось это растение. Но вот больше я такого не находила в продаже. А вот это вот просто синенькие, у них такие маленькие желтенькие серединочки будут. Это растение очень такое пышное. Вот здесь вот более подробное описание. Шаровидное, 15 сантиметров высотой. Когда сеять, вот здесь советуют в конце или в середине февраля. Вот, но не знаю, я обычно в январе сажаю все вот эти такие мелкоцветковые растения. Кстати, здесь семена очень мелкие, они очень мелкие, да. А другое растение мне попалось. Оно длинно-черешковое. Серпантин называется. Здесь вот микс разноцветный будет. Это растение будет не спадать. Ну, как такие растения, как ампельные. Вот здесь информация. Даже 30-35 сантиметров будет вот спускаться. Как бы это очень хороший цветок, компаньон петуньи. И я их миксую в своих горшочках. Да, хочется мне рассадить снова вот такие цветочки. Вот два растения, они будут разные. Посмотрим, как они у меня взойдут. И как будут украшать мои клумбы, горшочки, какие я миксы сделаю. В общем, пока вот у меня два сорта лобелии. Пишите, какие вы сажаете. Можете даже вот на Дзенде внизу в комментариях прикрепить свои фотографии, какие вы цветочки выращивали. Вот. Ну, этот цветок мне очень нравится. И мне мама всегда говорит, вот посади снова на следующий год. Они хоть и меленькие, но такие красивые. Просто вот украшают. Создают такую милоту в саду. Сегодня такой ветреный день, метет. Елочка вдалеке качается, большая. Но вот птичек кормить у меня закончился корм, семечки. Ну, сало висит у них, но вот я смотрю, они активно подлетают. Все-таки что-то находят покушать. Нужно купить семечки. Ну, зато дома у меня вот цветут такие цветочки. Миленькие такие. Очень старое растение. Вон как заметает. Порывами метет. Угу. Как крутит, вертит снег. Ого. Вот как заметает. Так, дома, конечно, тепло. Вот у меня в аквариуме такие рыбки живут. С лягушками. Рыбка, правда, у меня тут одна. Вот лягушки карликовые. Самка побольше размером, самец маленький. Но самец очень хорошо сверчит вечерами, как сверчок. Вот рыбка тут одна вот плавает в уголочке. Петушок. Ну давай, давай.
неактивные. А так они подпрыгивают, забирают воздух. Вот. Но очень часто нужно менять воду, потому что вот эти лягушата, они вот просто так сильно пачкают аквариум. Ага, вот вылезает. Вот, очень активны, потому что барахтают лапками своими, плавают, поднимаются наверх, забирают воздух. То есть вот им нужен кислород такой. Конечно, у меня тут фильтр есть, он не очень сильно помогает. Вообще-то фильтр хороший. Вот, но я его не так часто включаю, потому что лягушки начинают паниковать, бояться этого фильтра. Хотя я на самый минимум ставлю. У нас все еще Новый год продолжается. Это у меня драцена вот так вот выросла. Я ее немножечко украсила внизу. Так, это я сама плела вот это вот из ивы. Корзинку специально под кашпо. Так, и у меня также еще цветут орхидеи. Такие вот орхидейки. Я люблю белые, но белые еще у меня не распустились. Не хотят распускаться. Вот, и уже я буду скоро сеять цветы. Лобелию. Дихондра у меня будет разводиться вот таким образом. Здесь вот, конечно, темновато, но вот у меня здесь вот дихондра, которая росла у меня на улице летом, но она пропадает. Вот ей или темно, или что-то вот питания не хватает. Поливать вроде я поливаю, но в общем она исчезает у меня. Пока не исчезла, ее срочно надо черенковать. Вот такая у нас погода. На улице минусовая. Ночью было минус 22 где-то. Вот так вот. Днем чуть потеплее. Так морозы стоят. И вот даже, смотрите, пурга какая-то. Вот такой милый сувенирчик мне подарил сынок. Это фотоальбом. Даже фотографии сделал. Когда-то я это фотографировала в Казани. На Кремлевской набережной. Ездили на Новый год. Такой вот приятный сувенир. Ну, всем удачи, друзья. До новых видео. До свидания.